Канал «Мы есть» представляет «Сказки у камина». Тексты сказок для вас озвучивают люди почти или совсем без зрения. Пожалуйста, поддержите нас своим вниманием. Татьяна Веретинская. Сказка о звездочке и заветном желании. Жила-была на небе маленькая звездочка. Всегда, сколько она себя помнила, рядом находились две большие звезды – папа и мама. Маленькая звездочка была самой любознательной во всей галактике. И она последние 1,5 миллиарда лет очень скучала на небе. Все соседние созвездия ей ужасно надоели, до потери света. Водолей все время, не переставая, лил воду из пустого в порожнее. Дева с утра и до вечера расчесывала свои длинные золотые волосы. Рак постоянно пятился назад, а близнецы играли только друг с другом. Лишь изредка залетная комета принесет, как сорока на хвосте, последние новости. Там-то родилась новая звезда, где-то образовалась новая туманность, в такой-то галактике погасло солнце и возникла черная дыра, и умчится восвояси. Тогда звездочка принималась рассуждать: звезда родилась – это очень хорошо. Даже здорово, когда кто-то рождается. Туманности обычно растворяются, а вот дыра – это плохо. Кто же ее заштопает? И звездочка целых 5 минут думала о черной дыре. Недавно появилось у нее любимое занятие. Целыми днями звездочка могла разглядывать одну далекую-далекую голубую планету по имени Земля. Ей очень захотелось слетать туда и посмотреть, кто там живет. От старших она узнала, что эта планета обитаема. И вот, улучив подходящий момент, когда большие звезды отвернулись, спрыгнула звездочка со своей орбиты и понеслась к Земле. Стремительно летела и думала: надо бы вначале облететь всю эту планету, посмотреть, где что интересное, а уж потом приземляться. Так она и сделала. Влетев на околоземную орбиту, звездочка увидела огромный океан. В нем жили большущие-пребольшущие синие киты. Они умели выпускать фонтаны прямо к облакам, и в этих фонтанах, переливаясь красками, зажигались радуги. Были киты поменьше и еще меньше. Еще здесь жили прыгучие дельфины и летучие рыбы, и злые-презлые акулы, и, видимо-невидимо, других разноцветных рыб, больших и маленьких. На небе тоже встречаются рыбы, но у нас они совсем другие, подумала путешественница. Здесь же всякая большая рыба ела меньшую рыбку. С осуждением посмотрела на все это маленькая звездочка, покачала головой и полетела дальше. Видит, под ней простирается какое-то странное море, и таким жаром обдало звездочку, что даже подбросило вверх. Желтые волны, колышась, перемещались от упорно дующего горячего ветра. Нестерпимый зной не остановил маленькую любопытную странницу. Что же она увидела, едва опустилась ниже? В этом море совсем нет воды, а желтые волны – это песчаные холмы-барханы. Звездочка пролетала над пустыней. Действительно, удивительная планета. Правду говорили старики, подумала она. Кто здесь может жить в таком пекле? Только подумала звездочка об этом, как вдруг заметила огромных голодных ящериц-варанов. Они охотились на маленьких сусликов, которые прятались в песчаных норках.
Их звездочка не сразу увидела. Еще, как оказалось, здесь живут очень даже неприятные создания. У них нет плавников, как у рыб, а передвигаются они, извиваясь всем телом, словно ленты. О, а это что такое? На 4 ногах, с 2 горбами. Звездочка увидела стадо, очень странных животных. Они стояли и равнодушно жевали жвачку. «Какие невоспитанные!» – подумала странница. Не понравилась ей такая компания, и она полетела дальше. Смотрит звездочка, а внизу колышутся теперь зеленые волны травы и кое-где островки из кустарников и деревьев. И листья с этих деревьев объедает длинношеее чудо чудное, рыжее в клеточку. Такого животного она и представить себе не могла. Огромные стада всевозможных копытных, с рогами большими и маленькими, вообще без рогов, полосатых, крупных и мелких. Тяжеловесные великаны с хоботом на носу, другие с огромным рогом на лбу. И все эти существа двигались тучами, тоже как живые волны. «Здесь интересно», – подумала звездочка. Но когда она увидела, как завтракает огромный с рыжей гривой лев, ей сразу захотелось улететь подальше отсюда. Летит она над землей и видит непроходимые леса. Вот где настоящее разнообразие жителей. Здесь все ярусы леса заселены. В самом верху птичье царство. Жители невообразимых расцветок и форм. И притом все поют. Есть, правда, и совсем безголосые птички, крошки колибри, питающиеся нектаром цветов. А цветы эти могут расти прямо на стволах деревьев. Такие удивительные, что краски с трудом подберешь нарисовать их. И слов таких не найдешь для описания этой красоты. Деревья оплетены вьющимися лианами, по которым прыгают несчитанные стаи обезьян. Они тоже очень разные, и большие, и совсем маленькие. А здесь забавно, шумновато только. Птицы поют каждая свою песню, и обезьяны, видно, тоже хотят петь. Да, наверное, мало репетировали. Вдруг маленькая звездочка заметила в траве здоровущую полосатую кошку. Она незаметно подкрадывалась к детенышу обезьянки, решившему попить из небольшого озерца. Что же делать? Что делать? Надо спасать малыша, быстро соображала звездочка. Вспомнила о зеркальце, лежащем у нее в кармане. Как у всякой девочки-звездочки, у нее было с собой зеркальце. Схватила она зеркальце, поймала в него солнечный луч и направила прямо в глаза свирепой кошке. Стоило той на секунду закрыть полосатой лапой глаза, как малышка-обезьянка взметнулась на высокое дерево. Только хвостик мелькнул. Обезьяны-родственники подняли страшный гомон и визг. Они все сразу ругали полосатую кошку, кто как мог. В воздух вспорхнули целые тучи птиц, закрыв собой землю. И все тоже очень возмущались. Ничего не оставалось звездочке, как полететь дальше. Видит она, впереди сверкает на солнце белая-белая пустыня. Страшным холодом дохнула на маленькую звездочку. «Неужели и здесь кто-то живет?» – задумалась она. «Как холодно!» И вдруг заметила целую армию пингвинов. Они важно ходили друг за другом почти строем. Дружно ныряли сальдин в воду, плавали за рыбешкой и ракетой выскакивали обратно. Неожиданно стая от чего-то кинулась в сторону.
Стала присматриваться маленькая звездочка и увидела, как огромный белый медведь, она потому его и не сразу разглядела, что он белый, почти незаметный, на белом снегу, подкрался к пингвинам очень близко. Да как броситься на крайнего! Но, к счастью, промахнулся. Метнулась вся стая в сторону. Загалдели пингвины, закричали на врага. Повернулся белый медведь и пошел к воде. Ну их, этих пингвинов. Лучше я рыбку поймаю, наверное, решил медведь. А маленькая звездочка подумала: у нас на небе тоже есть медведица, но она такая смирная, бродит себе со своим медвежонком, ни на кого не охотится. Летит звездочка дальше и видит: стоит маленький домик. За домиком маленький садик, а перед домиком на зеленой лужайке лавочка. К ней привязан красный воздушный шарик. На лавочке сидит маленький мальчик, Славик, и смотрит в небо. Очень понравилось звездочке это место. Приземлилась она рядом с мальчиком. «Ой, звездочка, настоящая!» — воскликнул мальчик Славик. «А можно я загадаю желание?» — спросил он маленькую звездочку. Он знал, что если увидишь падающую звезду, надо обязательно загадывать желание, и оно обязательно сбудется. А у мальчика было именно такое желание. Ему очень-очень хотелось мандаринов. Он представил себе их новогодний аромат, и ему их так захотелось, больше всего на свете. Но у Славика была аллергия на все цитрусы: мандарины, апельсины, лимоны и даже лайм и грейпфрут. «А что такое аллергия?» – поинтересовалась звездочка. «Мне мама говорила, что это слово означает другое действие. Всем людям цитрусовые приносят пользу, а я весь покрываюсь противной сыпью». «Понятно. Хорошо, не проблема», — сказала звездочка. «Но только желание надо загадывать правильно». «А я не умею», — признался Славик. «Не расстраивайся, я тебя научу», — пообещала звездочка. «Тебе сейчас необходимо пожелать никогда больше не болеть аллергией. И тогда ты сможешь есть и мандарины, и апельсины, и лимоны, и даже лайм и грейпфрут. Понятно?» «Я понял», — обрадовался маленький мальчик. Он загадал, как научила его звездочка, и желание исполнилось. «А есть у тебя желание, маленькая звездочка?» — вдруг спросил мальчик Слава. Тут звездочка призадумалась. Она сильно соскучилась по маме с папой и очень захотела домой, в свое созвездие. Тогда мальчик сказал: «Я тебе помогу, маленькая звездочка». Он сбегал в дом, принес плетеную корзинку, отвязал свой воздушный шарик, крепко-накрепко привязал к нему корзинку, бережно посадил в нее маленькую звездочку и отпустил воздушный шарик. Шарик взмыл в небо. Он летел, поднимая сияющую звездочку все выше и выше. «До свидания, маленькая звездочка! Спасибо тебе!» – закричал вслед мальчик. «До свидания, маленький мальчик!» – еле-еле донесся до земли голосок удаляющейся маленькой звездочки. «Возвращайся, я буду ждать тебя», – прошептал Славик. А маленькая звездочка летела домой и думала: как там сейчас дома? Наверное, скучают без меня папа и мама. Я их так люблю. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.